Розпочали евакуацію, постраждалої з підзавалів до першого етажу, до парамедиків. Я лежала під завалами під 12 часов, кричала опоші. Не було в мене це. доступу до повітря, ноги моментально, все. и чувствовала все руки порезанные. Хотелось, чтобы воздух у меня попал. Я не могла, потому что было. дышать нечем было. Поэтому, может, из-за этого вот, вот, так, я вот это вот, осколками стекла резала, чтобы был воздух. И, все. и, и потом кричала. Помогите. Им честники услышали, говорили, да, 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 сейчас. Смочите, много не давайте. Смоч... Смочите губы и просто смочите. Пять минут и мы в больнице. Все будет хорошо. Сначала одну ногу достали, которую импутировали, потому что две нельзя было. Вот, они у меня были зажаты полностью. Одну достали а потом другую. Боль, конечно, адская. Я вытерпела, я сильная просто. Мы с супругой находились в одной комнате, общались. Она была на диване, на кресле. И вот этот момент просто хлопок. И все, я в ту же секунду почувствовал, что я зажатый полностью. Мы ударили по крыше, крыша, и девятый этаж, эти перекрытия. Мы как на девятом поехали вниз, на восьмой, восьмой, на седьмой. А девятый – перекрытие крыши чердака, накрыли на сверху. Плюс межкомнатные стены. Пока я находился под завалами, притание немножко поджималось. То есть я понял, что если еще немного, до утра не, не, не дотяну. Синдром тривалого сдавления, он спровоцировал очень тяжелые наслідки. И наши лекари поставили это подружье на диализ. Іншого виходу не було. Волени ампутована кінцівка нижня, і зараз вона в такому емоційно стресовому стані.